Дуэль. Номинация «Современный танец». Любой обманчив звук. Исполняют солисты Мичуринской детской хореографической школы Смирнов Вячеслав и Ермощенко Алика. Руководитель Тутарская Яна Витальевна, балетмейстер-постановщик Тутарская Юлия Витальевна. Сказать, то говори. Любой обманчив звук страшнее тишина, когда в самый разгар веселья падает из рук бокал вина и черный кабинет. Патрон. Так тихо, что я слышу, как идет на глубине вагон метро. На площади полки темно в конце строки. Эти много лет спустя одни гудки, и где-то хлопнет дверь, и дрогнут провода. Привет, мы будем счастливы теперь и навсегда.